В образовательном кластере Академия цифрового развития и кампусе школы 21 в Магасе прошел День открытых дверей. Он приурочен к первому году их работы в Ингушетии. Академия цифрового развития открылась в феврале 2024 года. Это уникальный для Северного Кавказа проект группы Сафмар, предпринимателя и мецената Микаила Гуцериева. Его реализуют при поддержке правительства Республики Ингушетия. Здесь бесплатно готовят специалистов по самым востребованным IT-направлениям, от программирования и анализа данных до кибербезопасности, а также помогают как опытным, так и начинающим предпринимателям развивать их IT-проекты. Академия цифрового развития формирует новое поколение специалистов и помогает жителям региона осваивать современные технологии. Год назад Микаил Сафарбекович Гуцериев, Герман Оскарович Греф, Махмуд Алимок Шарипович Калиматов и Валерий Гергиев дали старт нашему замечательному образовательному учреждению. Мы открыли кампус школы 21, это один из основных, можно сказать, центральный блок Академии цифрового развития в Ингушетии, город Магас. И сегодня нам исполнился 1 год. Отдельно хотелось бы сказать о роли Микаила Сафарбековича в том, как появилась Академия, как она развивается. Вот эта вот идея связности, идея экосистемного развития, она возникла в начале, наверное, 22-го, в конце 21-го года у него в голове. Он пригласил меня, мы собрали команду и, собственно, постепенно развиваем эти блоки при его поддержке и непосредственном участии. То есть он крайне активно включен и вовлечен в те процессы, которые у нас здесь происходят. Сказать, что утро здесь выдалось оживленным и насыщенным яркими красками и исключительно добрыми эмоциями, не сказать ничего. Так стартовал День открытых дверей в Академии цифрового развития. Прибывающих гостей сразу регистрируют, выдают вот такие браслеты и дальше добро пожаловать на Велком Фуршет. Столики с угощениями и знакомства с участниками обучения. Кроме того, тут же на первом этаже представлена сувенирная лавка, брелки, подставки для телефонов, миниатюрные ингушские башни. Все это сделано 3D-принтером. Рядом проходит демонстрация гусеничного мини-робота, произведенного в лаборатории робототехники. Плавно мероприятие перетекает в конференц-зал. Гостей знакомят с программами обучения в школе 21. В подробностях рассказывают о программах Академии цифрового развития. Участвующих ждет экскурсия по кампусу школы и знакомство с методологией обучения. Деловая программа, бизнес-тренинг от бизнес-акселератора Ингушетии, но все по порядку. Кто напомнит, что такое UX? Ага. Так, еще варианты? Обстановка в конференц-зале более чем располагающая. Исмаил Ужахов, участник курса «Основы информационной безопасности», за ответы на нехитрые вопросы присуждает участникам мероприятия так называемые жетоны активности. Во всей республике я не знаю, где лучше и продуктивнее можно было обучаться, идти развиваться. И помимо обучения ты узнаешь много новых людей, что тоже является большим. Деловую программу Дня открытых дверей открыла серия выступлений экспертов. Директор Академии цифрового развития Дмитрий Артюх представил планы образовательного кластера на 2025 год. За год мы успели, собственно, запустить кампус школы 21. Чуть позже, летом, мы запустили акселератор совместно с Free фондом развития интернет-инициатив. И уже осенью мы запустили Smart Hotel. То есть это единый кластер, который мы развиваем, расширяем. Прошлый год у нас, как мы говорим, был год запусков. 23-й год мы готовились, 24-й год мы запускали все основные блоки, части нашего кластера, и в этом году мы все это развиваем. В этом году мы, например, запустим фонд. Это та самая недостающая основная часть, наверное, нашего кластера, которая позволит нам поддерживать предпринимателей. То есть в Академии мы учим широкому спектру связанных с IT специальностей. Школа — это прям такое серьезное углубленное обучение на 1,5-3 года.
Важно отметить, что школа — это, ну, скорее название, да, учим мы как раз всех, кому уже исполнилось 18 лет, да, то есть это для совершеннолетних программ образования. И акселератор — это обучение предпринимательской деятельности, важно не менеджменту, а именно мы учим предпринимателей, да, то есть мы вот взяли одну из лучших структур, понимающих, что такое инвестиции, что такое бизнес, собственно, Free, и вместе с ними делаем образовательные программы для тех, кто хочет быть предпринимателями. Речь шла в том числе и о перспективах работы в IT-сфере. В свою очередь, руководитель кампуса «Школа-21» Руслан Калоев подвел итоги первого года работы бесплатной школы цифровых технологий от Сбера, открытой на базе Академии цифрового развития. Он поделился историями успеха участников основного обучения «Школы-21». Здесь может обучаться каждый желающий старше 18 лет. Это первый подобный проект в Северокавказском федеральном округе, и такая возможность появилась благодаря инициативе основателя фонда «Сафмар», предпринимателя и мецената Микаила Гуцериева при поддержке главы республики Махмуда Али Калиматова. Мы в прошлом году провели 5 отборочных бассейнов, так называемые интенсивы, через которые прошло более 1000 человек. Из них 300 человек – это люди, которые прошли на основное обучение в «Школу-21» и имеют возможность уже полноценно обучаться, получать сертификаты о прохождении образования и быть готовым к тому, чтобы за них конкурировали крупнейшие и крупные IT-компании и стартапы всей России. Мы не так давно начали, и сегодня мы как раз празднуем ровно год со дня открытия. Обучение продолжается, несмотря на это у нас более 20 человек уже трудоустроено, часть из них проходит стажировки в профильных компаниях по своим направлениям, по направлениям IT. Также в течение дня открытых дверей прошли карьерные консультации, а все желающие смогли подать заявку на участие в ближайшем бассейне «Школы-21» в 26-дневном отборочном этапе, необходимом для зачисления на основное обучение. В этом году мы имеем также амбициозные планы. Мы проводим еще 5 интенсивов, запускаем еще 2 потока основного обучения. Мы на этом останавливаться не планируем. У нас достаточно амбициозные планы по части и развития лаборатории робототехники. У нас лаборатория открывается уже в следующем месяце. И вот в ближайшие несколько месяцев мы проведем интересный мастер-класс для всех желающих изучить что-то новое в части инженерии, 3D-моделирования и робототехники. При этом на Северном Кавказе мы являемся единственным похожим кластером, кампусом. Мы достаточно уникальны в том плане, что имеем возможности, в том числе и предоставлять смарт-отель. Вот он в прошлом году открылся. Мы предоставляем возможность проживания, бесплатного проживания для всех иногородних и приезжих участников. На данный момент гости к нам приезжают, и мы никак не ограничиваем желание людей приехать к нам и обучаться у нас. День открытых дверей – это еще и бизнес-тренинг, современные инструменты развития бизнеса, организованный бизнес-акселератором Ингушетии и также являющимся частью кластера Академии цифрового развития. Участникам рассказали, как избежать ошибок в управлении и продажах, выстроить эффективные бизнес-процессы, оптимизировать затраты и повысить продуктивность, используя современные инструменты и искусственный интеллект. В программе была предусмотрена практическая работа в группах и Q&A-сессия с экспертами. Кто может сказать, как называется, что такое UI и UX? В чем различие? UI и UX дизайн. Отдельное внимание уделено развитию инженерных и технических компетенций в RoboLab «Школе-21» образовательном проекте, где участники основного обучения «Школы-21», так и все, кто хочет развивать собственные технологические проекты, смогут освоить навыки в робототехнике, микроэлектронике, программировании квадрокоптеров, 3D-моделировании и печати. Самый настоящий центр притяжения молодых талантов, уникальнейший проект группы «Сафмар», предпринимателя и мецената Микаила Сафарбековича Гуцериева направлен на реализацию интеллектуального потенциала молодых людей, способных занять лидирующие места на рынке труда как востребованные и незаменимые IT-специалисты. Адам Мережков, Султан Булгучев, Магаз 24.